Здравствуйте, ребятки! Мы сегодня с вами рисуем радужного котика. Для работы нам понадобятся цветные фломастеры с широкой кисточкой, тонкий фломастер с узкой кисточкой, карандаш и ластик. Итак, приступаем. Делаем набросок карандашом. Рисуем большой овал, внизу овал поменьше. Симметрично рисуем ушки. Прорисовываем передние лапки. Намечаем задние лапы и рисуем хвостик. Не забываем про мордочку. Изображаем глазки, носик, щечки и язычок. Мы помним, что наш котик будет радужным, поэтому посадим его на волшебную радугу. И еще для того, чтобы рисунок не был скучным, рисуем цветные капельки. Намечаем их тоже карандашиком. Так, ну вот, наш рисунок почти готов. Готовим фломастеры. Наши фломастеры расположили тоже в особом порядке по цветам радуги. Как же их запомнить? Каждый охотник желает знать, где сидит фазан по первым буквам. Запоминаем? Итак, приступаем к радуге. Первый цвет у нас красный. Затем у нас идет оранжевый. Затем желтый. Зеленый. Голубой. Синий и фиолетовый. Наша радуга почти уже готова. После того, как раскрасили радугу, можно раскрасить нашего котика. Я выбрала оранжевый цвет. Вы можете выбрать любой другой. Аккуратно раскрашиваем все части тела. Желательно, чтобы фломастер был с толстой кисточкой. Либо просто фломастер, который жирненько пишет, потому что объем большой и нам так будет удобнее раскрашивать. Не забываем про манишку белую. Лапки оставляем тоже белые, не прокрашиваем. Так, наш котик почти уже готов. Пусть маленечко он подсохнет, потому что фломастер тоже растекается. Нарисуем цветные брызги разными цветами. На рисунке на своем я нарисовала еще, о чем мечтает котик, поэтому можно будет нарисовать его мечту. Аккуратненько прорисовываем мордочку, обводим по контуру. Так наш котик получается более яркий и выразительный. Стараемся аккуратно тоненьким черным фломастером. Так. О чем мечтает наш котик, подумайте, напишите в комментариях под видео.